Одна жінка, один місяць, одне екстремальне перевтілення. Телеканал СТС розпочинає новий гарячий проект. Наші журналісти особисто спробують змінити своє тіло та душу, і все це починається прямо зараз. Перевтілення продовжується. Журналіст СТС вже місяць худне прямо на ваших очах. Для цього вона проміняла мікрофон та ручку на гантелі та штангу. Кращі сумські тренери щоразу вигадують для неї нові цікаві вправи. Минулої програми, наприклад, Віталія порадила Юлі спробувати зайнятися йогою чи пілатисом. Давайте подивимось, що з того вийшло. Здравствуйте, Наталя. Я к вам пришла позаниматься пилатесом, немножко открыть для себя что-то новое. Надеюсь, что вы мне в этом поможете. Здравствуйте, Юля. Проходите, пожалуйста. Мы с вами сейчас будем проводить пилатес. Я вам все покажу и расскажу. Пілатес це своєрідний комплекс статичних вправ. Спрямовані вони на розвиток гнучкості і рухливості. У цьому виді тренувань вправи поєднуються з правильним диханням і підтримкою рівноваги тіла. Основне завдання пілатесу полягає у взаємодії всіх м'язових груп, зв'язок і сухожиль. Це сприяє зміцненню м'язової тканини організму, збільшенню еластичності зв'язок та підняттю морального духу. Ну а для нашої героїні це і нова цікава практика. Поставьте стопы вместе, поднимитесь на пальчики ног и почувствуйте ягодичные мышцы. Толкните ягодицы вперед и почувствуйте свои ноги. Опустите пятки, ягодицы натянуты. Направьте таз вперед и потяните мышцы живота. Это у нас создается каркас прочности, который будет поддерживать нашу спину в повседневной э, нашем образе жизни. Раскройте плечи в стороны, опускаем вниз и задействуйте мышцы спины. Вытяните макушечку максимально вверх, как будто бы сзади нас стеночка, прижимаемся и максимально вытягиваемся макушкой вверх, как будто бы нас подвесили к по потолку. До сегодня пилатес вважается одним из наиболее затребованных видов тренувань. Занятие с этой методикой широко используется у всех фитнес-центрах на одном уровне Іншими силовими нагрузками, а также в танцевальных студиях и клиниках, что специализуется на відновленні и та опорно-рухового апарату. Сделайте вдох, поднимите руки, не поднимая плеч. Стабилизация лопаток – это следующий принцип. Представьте, что здесь у вас ладошки на тазовых костях, и вы видите. Перед собой одну плоскость. Это нейтральное положение таза, которое вытягивает поясничный mm -hmm. отдел и заставляет мышцы живока, живота подтягивать. Их нужно подтянуть mm -hmm. и вытянуть вверх. І з этого мы можем поднимать, вытягивать в противоположную сторону, на укрепляя одну часть туловища и растягивая другую. И на выдохе опуска. Виявляється, важко не лише гантелі та штанги підіймати їх. Таке заняття потребує повної концентрації на власному тілі. Все время работают мышцы живота. Подтяните мышцы живота, раскройте грудную клетку на вдохе mm -hmm. и на выдохе, выдыхая подтягиваем мышцы живота. Центр вашего тела вытяжение. Теперь начинаем опускать копчик вниз в пол, буковка «С» в спине подтягивая мышцы глубоко вовнутрь. И, если вы можете, опускаемся вниз. Существует несколько уровней. Легкий уровень, средний и для продвинутых. Вытяните, опустите шею, взгляд направьте на грудную клетку. себя под основание черепа, затылок. И сделайте вдох, надавите руками на затылок, затылок в руки. И на вдохе вытяните прямые ноги. И на вдохе, на выдохе возвращаем. Вдох, выдох. Работаем над нижним прессом. Ставите стопами в пол, подкручивая копчик, подтягивая мышцы ягодиц, мышцы живота вовнутрь провалились. Вытягиваем колени и выстраиваем одну линию от колени до макушек. Старайтесь в этом положении также подтянуть мышцы живота и подкрутить немножко копчик. Вытягиваем поясничный отдел кошечка, всем известная. Мышцы подтяните вовнутрь. Мышцы живота и ребра вовнутрь. Округляем спинку и на вдохе. Кругнем отделом вытянитесь вперед. И еще так два раза. Такое занятие основано на контрасте, одновременно підтримує в тонусі и расслабляет мязи. Спасибо вам большое. Очень, я думаю, действенное для меня такое занятие. Очень необычно. Я уже привыкла э, поднимать тяжелые веса в зале. Это было э, достаточно неординарно для меня. Э, на самом деле думала, что будет немножко проще, но я была приятно удивлена, потому что э, приходится концентрироваться все равно на своем теле. Ты чувствуешь каждую клеточку, и я думаю, что такие занятия будут тоже э, моей... Частої практики. І я рада, що тепер у мене є нова цель, в которой можна расти. Годі релаксувати час знову брати в руки гантелі. Цього разу тренер Віта підготувала досить незвичне тренування для нашої героїні. Юлинка, здравствуй. Ты видишь, у нас сегодня необычное место, мы тренируемся на улице. Несмотря на то, что на улице минус 2, у нас будет отличная тренировка. Она будет длиться в два раза меньше, нежели твоя обычная кардио-тренировка. Всего лишь 25 минут, но очень интенсивная. Чем лучше э, тренировки на улице, нежели в зале? Это, во-первых, смена обстановки, психологический климат другой, подышишь свежим воздухом, наберешься сил, это еще плюс закаливания. То спочатку треба добряче разогреты м'язы. Сейчас мы начнем разогреваться, так как вижу, ты уже замерзла. Поехали. Значит, на месте начинаем -х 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 -х. интенсивные поворотики. А вот тепер час справжнего хардкору. <rancered> Итак, начинается основная часть нашей тренировочки? Поехали кардио. Быстрее. быстрее, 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 быстрее. Молодец, давай еще раз, перегони меня. Теперь добавляем упражнения. Сверху 10 приседаний и снизу. Поехали. Раз, два. Сидание с гантелями и пока закончили это упражнение, следующее. Отак Юлю це справді вибухове тренування. Проте витрачені сили варті кінцевого результату. Тепер ми збігаємо назад випадає. Это все только первый подход длится. С левой ножки. Так, на таком тренировании ножки добрячо разминаются, а все запасы жировой тканины активно спаливаются. Юлечка, если ты выдержала тренировки при такой погоде, когда идет снег, когда скользко, когда на улице минус два, то ты настоящий спортсмен. У тебя сегодня как посвящение спортсмены было, молодец, так держать. Спасибо. Класс, И... тренировка. Сейчас, наверное, упаду где-нибудь в редакции, но я довольна. Это И куш... именно тот момент, когда ты чувствуешь, что ножки не идут, ручки не поднимаются, но ты чувствуешь себя счастливым. А наша героїня тим часом в очікуванні новорічних свят. Ну а яке ж святкове застілля не обходиться без калорійних смаколиків? Тож спеціально для наших глядачів поради, як не роз'їстися на новорічних канікулах. Приближаються зимні праздники. Я чесно говоря сужаса, можеда нового року, тому що це хороший праздник, але я боюсь. Потерять все то, что я достигла таким трудом, такими взрывными тренировками, все, к чему мы с тобой шли, я думаю, нашим зрителям тоже будет очень интересно, как в Новый год и вкусно покушать, и в то же время не потерять те результаты, которых уже мы успели добиться. Что ты нам посоветуешь по этому? Ну, первый был мой совет, тут, конечно, целую лекцию можно читать на эту тему, да, про питание, что можно вкусно у вас есть, и не навредить себе. Вот, первый мой совет, это нужно для себя поставить приоритет. Что ты больше хочешь? Сохранить такую красивую фигуру на целый год и до лета, либо объесться с 1 по 14 января и быть колобком, да, и, и потратить свое здоровье, свои силы, свою фигуру на то, чтобы просто сходить в туалет, как говорится, да. Вот, это прежде всего. Второй этап, если ты уже решила быть красивой, подтянутой, с красивым прессом, сохранить то, что у тебя есть, ты должна будешь, конечно, убрать майонезные салаты. Это прежде всего. Майонез краще заменить оливковой олией, нежирной сметаной або натуральным йогуртом. Второй этап – добавить туда белковой пищи, овощной. Пусть это будут салаты с оливковым маслом. Допустим, у нас традиционный салат оливье. Как же без него Новый год, люди спрашивают. Да просто берешь, вместо оливье делаешь вот что-то наподобие салата Цезаря, да, с пекинской капустой, с ржаным хлебом, с той же самой курицей. Это будет сытно, полезно, с оливковым маслом, кушай сколько хочешь, да, в принципе. В приоритете у тебя будут, допустим, фрукты. Вместо Тарта згущенка з цими маслами всякими, не очень хорошо влияючи на нашу фігуру. Ми можемо вибрати желейные тортики, тортики з творогом, ну і так далі. Та все одно на солодкому краще не загострювати увагу, якщо не хочете втратити гарний прес. Третім етапом, мало того, що в новогодню ніч ми переїдаємо, їдемо вредне все. Да? У нас ще є алкоголь. Если вы пьете алкоголь, то, конечно, я понимаю, традиционное шампанское, оно с пузыриками, оно тоже очень плохо влияет на наш организм. Недаром я тебе говорила о том, что газированную воду пить нельзя человеку, да? Это все ведет к целлюлиту у девушек и к вицелярному жиру в животике у мужчин. Значит, в приоритете выбрать вместо шампанского белое сухое вино. Не без того, я понимаю, пол бокальчика шампанского. И если вы будете продолжать употреблять алкоголь, то пусть это лучше будет стакан сухого вина. Почему советую именно белого? Потому как чаще всего в красное вино добавляют красители, да, которые тоже не очень хорошо влияют на наш организм. Про алкоголь мы с тобой поговорили, про напитки. Естественно, газированных нет, соков пакетированных нет. Я тебе рассказывала, там очень много сахара. Теперь ты об этом знаешь. Ничего диетического в этом нет. Если ты будешь пить сок в ночь с 31 на 1 января, то пусть это будет домашний бабушкин сок. Это будет самый большой плюс. Либо сок из сухофруктов, сделанный компот, да? Крім того, експерти радять, незважаючи на свята, дотримуватися звичного режиму харчування. Не варто їсти протягом всієї новорічної ночі. 1 січня краще зробити своєрідне розвантаження для організму. Перевагу слід надати кисломолочним продуктам та овочам. І тренування, до речі, ніхто не відміняв. Перевтілення впевнено наближається до завершення. Вже 28 грудня чекайте на грандіозний фінал проєкту. Скільки вдалося скинути нашій героїні? Як на результати виснажливих тренувань відреагують юлені колеги-журналісти? Все, що не війшло в програму без прикрас. Дивіться вже за тиждень в ефірі СТС.